привет! У меня такая тут довольно-таки объемная коробка. И это для собаки. Давай распакуем. Ой. Косточка. Всем привет! Вышла гулять с собакой. У нас прям настоящая зима, смотрите. Буквально вот неделю назад я еще думала, может быть, все растает, и я за грибами тут пойду. Все надо мной посмеялись. И вот сегодня целый день метет. Храпит сзади собака. Мы вышли гулять. Но вот метет, знаете, в феврале. И снег прям уже такой, довольно-таки большое количество. Ну, точно не растает. Очень ранняя, неожиданная зима получилась у нас. Вот Рокки идет. Пойдем. Рокки. Что ты хрюкаешь? Он у меня какой-то серый. Надо его помыть, но зима, я его не хочу помыть. Да? Ой, что это было? Пошли. Пойдем. Много гулять не хочет. Ай, рука не может. Уже, знаете, такой мороз. Холодно. А все. До следующего получения. Добрый день всем! Очередные покупки с Магнита. Сразу буду заодно сканировать. И все, что здесь куплено, это было у меня на 510 рублей. Так, буду сразу сканировать. Цена 37 рублей. Храпит сзади собака на заднем фоне. Думаю, что ладно, вы уже привыкли к этому. Зубная паста Colgate. Так, цена 63 рубля. Мои салфетки. Вот такие вот салфетки у нас. Цена 22 рубля. Покажутся, наверное, может быть и низкими цены, но у нас вот такие цены. Мешки для мусора 60 литров 20 штук. Цена у них 35 рублей. Икра минтая захотелось, взяла. Икра и печень минтая. Даже не знаю, вкусно или нет, взяла так на пробу. 62 рубля. Собака на заднем фоне ходит и кушает, поэтому он так немножко храпит. Хлеб
хлеб у нас стоит 11 рублей. Руки, ты прям так храпишь, как будто прям... Отправила собаку, чтобы было потише. Очень храпит. Для мытья посуды Миф. Цена у нас 36 рублей 90 копеек. 36 рублей 90 копеек. Так, конфеты. Это наши местные. Шербяконт. Может быть, кто знает. Вкусные, я люблю. 230 грамм. У них 289 рублей. Здесь не просканируешь, поэтому я сканирую из книги. Так, молоко наше местное. Почем оно? Молоко 41,40. Подорожало, было 32 рубля. Некоторые цены я помню. Печенье сдобное Любятово взяла по скидке, стоит 39,90. Хотя вроде ценник был 32. Ну ладно, не посмотрела. Кстати, скажите, смотрите ли вы цены, когда покупаете и сравниваете ли? Так, крахмал. Крахмал у нас стоит 19,90. И сыр Гауда. Цена у него 369,90. 369 рублей 90 копеек. Такие примерно цены. И у нас пошел снег. Смотрите, какой обильный, обильный, обильный. Здесь у нас не замерзающая речка. Я вам 100 раз показывала. То есть не речка, а типа озеро. Здесь промзона. И, кстати, там очень много рыбы. Но простому смертному там рыбачить нельзя. Сейчас иду на работу. Ну, прям так снег валит. Уже соскучились, наверное. Впервые вот только-только пошел. До этого так чуть-чуть. Но я сегодня очень тепло оделась. Прям по-зимнему. Зимний вообще зимний толстый пуховик. Наушники. И сапоги. Мне тепло. Хочется гулять. Такая шапка у меня новенькая. Не знаю, чем она мне понравилась. Не знаю, скажете, что не подходит к моему наряду. Но мне в ней почему-то комфортно. Ой, упали мои наушники. Вот у наушников есть такой косяк, то, что они замерзают и дубеют. То есть прям, когда ими пользуюсь, все ухо трясется. Я не знаю, с чем это связано. Трясется, наверное, этот телефон, записываю на телефон, потому что иду, а может и не трясется. Так что вот такое вот у меня утро осталось. Сегодня и завтра, потом выходные у нас.